Но честно, мы не могли никого выделить. Да, были чуть более сильные в танце, чуть но более сильные на дефиле. Чуть более, не знаю, лучше улыбались. Но они не... всего. Если не ошибаюсь, у номер один. Ну, номер семь, в принципе, я думаю, неплохо. Никого. Никого. Из-за того, что выиграли. Мне, <реклама> конечно, подобается Лиза Алперина. Я считаю, что блондинки должны э, <реклама> править миром. <реклама> а, но при этом ты брюнетка. Ну... З можете сказати пару слов о своїх емоцій, переживаннях, що ви від цього конкурса? Це просто неймовірне щастя, і я дуже вдячна своїм друзям. Ми побачили, як вони мене підтримують. Я просто, просто неймовірно щаслива, що я маю таких людей поряд і виграти в цьому конкурсі це дуже круто. А Получили ви то за чим сюди прийшли? Так, я дуже щаслива. Я вважаю, що дві номінації. Это очень круто, и я самое то, чего хотела. Вот у вас был образ королевы тьмы. Да. И что же скрывалось в девушки за таким образом? Ой, я, наверное, вспомнила всех людей, которые делали мне плохо, и просто выплеснула весь свой гнев и все свои эмоции вот в этот образ не хотел бы я оказаться на месте этих людей. В общем, как вам проведение, организация? Довольны ли вы результатом? Возможно, у вас была другая фаворитка? Но новая команда задала хорошую планку для своего будущего развития. Я думаю, Кристина Кузьмина, бывшая глава совета химико-технологического факультета, осталась довольна работой Жени и его команды. И ребята в следующем году будут показывать новые-новые высоты. И я думаю, все было хорошо. Как сказал один мой друг мистер Фелла, все прошло гладко. Евгений, скажите, пожалуйста, многие говорят, что вы употребляете протеин, правда ли это? Нет, это неправда, потому что весь мой протеин съедает Тарас. Я не успеваю ему добраться. Тарас, да? Немножко по дебильному тексту написано, так что хорошо.